День добрый, гости и подписчики моего канала. Мне кажется, каждый мечтает иметь у себя в доме камин, хотя бы не настоящий, хотя бы электрокамин. Вот. Я себе все-таки смастерил такую вещь, я об этом выкладывал видео. Мимо меня многие люди спрашивают, пишут в комментариях, пишут в личные сообщения в Одноклассники, спрашивают размеры какие, чертежи, что, как, из чего. По видео, как я понял, что не поняли люди. И сейчас я хочу снять видео, рассказать, показать, померить хотя бы примерно, что вы знали, рассказать про электроочаг, который я использовал в этом камине, рассказать, как я делал, что немножко не так, что я не учел, что нужно учесть, если вы будете делать, в принципе, камин. Ну и подвести, как сказать, итог использования данного камина. Почти год. Кому интересно, как обычно, пальчик вверх, подписываемся. Погнали! Так, мой камин построен на базе электроочага. Электроочаг называется Monblaze Deluxe, по-моему так, там несколько разновидностей. Они отличаются только по цене и по расположению этих вот фальш-панель, поленьев. Мне вот такой понравился больше. Данный электроочаг имеет пульт, вот такой вот пульт. Я им никогда не пользовался. Здесь с него можно включить камин, можно изменить регулировку яркости пламени и можно включить два режима подогрева. Хотя все это находится вот здесь, вот такой решеточкой. Тут вот получается включение-выключение. Соответственно, это декоративная работа, он при этом не обогревает, просто красивая визуализация горения. Также у него два режима нагрева, это 1 киловатт и двойной 2 киловатта. Отсюда получается дует довольно горячий воздух, греет помещение нормально, даже когда приходишь, нужно прохладный дом, нужно согреть помещение, быстро включаешь даже на 1 киловатт и прям заметно ощутимое тепло. Пользуюсь не часто, но несмотря на это иногда приходится. Сразу скажу, что если будете использовать его именно для частого использования, хотя в принципе даже для любого использования, то нужно для него провести отдельную розетку с нормальным течением провода. В принципе, вам подскажут либо электрики, либо в магазине скажут, там, средний 2 киловатта, и вам подскажут, какой течение провода необходимо. Потому как довольно большое потребление, и чтобы, не дай бог, ничего у вас не замкнуло и не погорело, лучше провести отдельную розеточку. Вот так вот выглядит очаг. Сейчас, значит, я его вытащу, и мы непосредственно уже перейдем к измерениям, к размерам, и я буду рассказывать, как, из чего и сколько по времени я его делал. Следующее. Вот так вот выглядит электроочаг. Положение без камина, он приехал в коробке. Значит, меня спрашивают, а какие размеры камина, от чего отталкиваться. По моему мнению, что отталкиваться нужно непосредственно от размера вашего электроочага, потому как очаги бывают поменьше, есть побольше. Допустим, данный очаг имеет размеры 75 сантиметров, это 62, и глубина у него 21 сантиметр. Это размеры у него вот по, как они называются правильно, не габаритные, не помню, размер этих рамок, они по-научному называются. Вот, посадочные размеры у него получаются 58 на 67, и глубина, соответственно, 20 сантиметров. Нужно учитывать опять это тогда, когда вы делаете просадочный проем в самом непосредственно камине.
Не нужно делать притирку миллиметр в миллиметр, потому как нужно будет его задвинуть. У нас, в принципе, с каждой стороны есть такая обналичечка, практически по 4 сантиметра с каждой стороны. Свободно меряем, значит, посадочную глубину и прибавляем по сантиметру с каждой стороны. С боков, сверху, снизу тоже, потому что там стоят резиновые ножки. Вот. И исходя уже из этого мы проектируем непосредственно размер своего камина. Дальше. Так, портал я убрал, чтобы он нам не мешался, с размерами там все понятно, с названием тоже. Значит, продолжаем дальше. Что я использую, какой материал я использовал при изготовлении данного портала под электрокамин. Соответственно, это профиля металлические, в принципе, можно использовать бруски, у кого что есть. У меня брусков не было, но с профилями мне проще работать, поэтому я использовал профиля. Это как бы такие вот, я не помню название, не буду умничать, как бы, но кто будет делать, я думаю, что они знают, как это выглядит, как это называется. Также бэшки широкие, в принципе, два вида. Для крепления я использовал пресс-шайбы, как раз одна осталась такого размера, чуть больше. Да, можно показать, в принципе, вот такая вот флешечка, так стартовая. И вот здесь вот, с другой стороны, можно посмотреть, да, вот их видно. Вот, гипсокартон, значит, ППТ профиля, саморезы, пресс-шайбы, также черный саморез я использовал. Вот, дальше было использовано, покупалось под окон поступенная доска, это для использования лестниц, для использования ступенек на лестницах. Также был использован кирпич, который, как он не клинкерный, а это гипсовый кирпич, используется для облицовки. Морилка там, по-моему, под дуб. В принципе, все описания я там в конце попробую выложить, и, соответственно, можно посмотреть. Я уже выкладывал видео, но чтобы вам не искать, я еще в конце выложу то, что я использовал, и себестоимость полученного портала. Значит, как я все это изготавливал? Значит, понятно, мы определились с размерами нашего электроочага, с его посадочным местом. Примерно мы знаем, какой у нас будет проем для того, чтобы его туда ставить. Определились, делать мы будем угловой камин, либо прямой. Это уже на вкус и цвет. У меня место в углу позволяло, и в принципе нам хотелось угловой камин. Поэтому я сделал именно так. С чего, в принципе, все началось? Началось с того, что я знал размер вот этот, и примерную фотографию камина с интернета я посмотрел, да, похоже, хочу такое сделать. И я начал импровизировать. Никаких чертежей не было, все это полная моя импровизация, потому как все размеры порталов разные. Значит, что я сделал? Я задал высоту, на котором примерно будет стоять наш электроочаг. У меня получилось от пола, значит, до вот этой вот столешницы, так будем называть их, 32 сантиметра. Я прочертил на стене, взял уровень, отбил 32 сантиметра и прочертил горизонт на стене. Две, соответственно, линии. По длине у нас получилось от угла тут вот 113 и, соответственно, здесь по 113. Значит, метр 13 я прочертил, и высотой, соответственно, 32 сантиметра. Также прочертил также по уровню боковые полосы, и у меня получилось как бы уже понятно, как это будет выглядеть. Также прочертил на полу вот эти полосы все, соблюдая, соответственно, пропорционально, чтобы было все пропорционально. Прочертил все эти полосы, и у меня уже получился такой как бы начерченный каркас будущего камина.
Дальше уже начал непосредственно с изготовления. Брал профиля, привинчивал их по краю своей черты. Дальше в них вставлял, ну как кто будет делать, тот понимает, о чем я говорю, как бы не буду я тут умничать, говорить умные вещи. Вставлял в них профиля, все это выравнивал по уровню. Ну, как бы я делал каркас будущего вот этого вот нижнего яруса. Сделал каркас, так, все это обвязал, также по стене привинтил, связал вот здесь также все. Там на видео это есть, в принципе, можно найти и уже сопоставив все эти факты, вам будет понятно, про что я говорю. Каркас я сделал, скрепил и на него, соответственно, сверху положил гипсокартон и по всем бокам, соответственно, тоже обшил этот каркас гипсокартоном. Дальше что? Значит, я померил, то есть я знал, что столешница имеет толщину 4 сантиметра. Это я опять же учитывал, когда делал высоту вот этого вот портала. Потому что можно было сделать высоту по посадочным размерам портала, потом поставить столешницу, и у нас портал уже просто бы не влез. Это тоже обязательно нужно учитывать, что она имеет толщину 4 сантиметра. Нужно прибавлять. Каркас, значит, мы сделали. Дальше, опять же, зная наш посадочный размер, приступаем к изготовлению второго яруса нашего камина. Вот тут, да, в принципе, вот сейчас расскажу опять же сразу про нюансы. Если вы будете облицовывать каким-то материалом, к примеру, ну, тем же кирпичом, он имеет тоже определенные размеры. Я этих размеров не знал, поэтому я делал от балды эти размеры, ну, плюс-минус я делал, как вот мне нравится, так я и делал. Вот. Если вы планируете делать, то вам лучше узнать, пойти там туда, где вы будете покупать этот облицовочный материал, и померить его размер. Для чего это нужно? Нужно это для того, что когда вы будете оклеивать ваш камин, то есть, ну, фальш камин, у вас было меньше подрезов. Во-первых, ну как бы вот здесь у меня получилось нормально. Как раз плинтус, и я ничего тут не подпиливал, не подрезал. У меня получилось раз, два, три, четыре, 5 рядов. Как раз получилось под столешницу, все аккуратно и замечательно. Вот здесь у меня так не получилось. Потому что я не учел ширину, соответственно, материала, ну и как бы расстояние, оно все время одно и то же. И поэтому вот здесь у меня получилось вот такое пространство. Но благо то, что пространство получилось небольшое, там порядка полтора сантиметра, его в принципе сверху не видно, я сделал, наклеил на него белый уголочек, и его в принципе не видно. Но все-таки при изготовлении лучше знать толщину, соответственно, материала, и толщину, как он называется, шва. Швы я делал как, просто брали нижний кирпич, ставили, брали обычный карандаш, вставляли карандаш, чуть подсыхал, и на него уже как бы следующий, ну там брали 5-10 карандашей, вставляли карандаш, и на него уже клеили следующий слой, чтобы швы были ровненькие и одинаковые, как бы, чтобы не менять каждый слой, просто подкладывали карандаш. Так что учтите, что при проектировании вот этой вот части высоты именно нужно учитывать размер, ширину материала и, соответственно, ширину паза, чтобы вот этих вот нюансов у вас не получилось. Но получится либо больше, либо нужно будет скачивать, ну, как бы нехорошо. В принципе, ничего страшного, но нехорошо. Значит, дальше что? Также, да, еще нюанс. Боковину, я ее как бы не знал размер кирпича, но я сделал ее почему-то именно такой, и получилось замечательно. Я вот эти кирпичики не подрезал. Получился полный кирпич, и просто оставались куски, и я уже как бы вот эти лепил из кусков. Тут подрезать тоже не пришлось. Так что, в принципе, проектируется. Если, допустим, будет нужно вам шире, то делайте 1,5 кирпича, чтобы получился кирпич и один напополам, чтобы вы как можно меньше материала выкидывали. Вот к этому все это делается. А тут, соответственно, тоже. Ну, тут, соответственно, чуть поменьше получилось.
кирпичики я обрезал, вот там был бой, в принципе, можно было их обрезать. Вот, дальше, значит, также я взял карандаш, по уровню я отбил вот эти вот линии. У нас получилось высотой вот здесь 83, хотя можно было сделать 81. Как раз, если я сделал 81, то вот эта вот столешница, она легла прям непосредственно, то есть она не легла, ну да, легла непосредственно прям на кирпич. Этой белой вот хреновины здесь не было. Значит, у нас что получается, еще раз проверим. Здесь 82,5, если быть точнее. Тут у нас, значит, получается 18, 19. Тут, ну, грубо говоря, 16. Тут также 19. И тут также 15. Ну, там разница в сантиметр. Где-то уступает, где-то не уступает. Это не имеет значения. Значит, у нас получается общая вот здесь ширина метр 99 сантиметров. Вот. Значит, также я все это прочертил, также на стенах, опять все это по уровню. Опять же собрал каркас из тех же профилей, опять же все обшил гипсокартоном и также верх тоже гипсокартон. И начал продолжать далее. Хотели оставить здесь столешницу целиком, но потом подумали, что для придания камину как бы такого более такого вида настоящего камина, решили сделать такую фальш-трубу. Фальш-труба делается в принципе точно по такому же принципу, также все это отбивается, можно сделать в принципе под наклон, она будет смотреться оригинально, не знаю, я сделал прямо, потому что мы потом в итоге хотим повесить сюда большие красивые часы. Также отбиваются линии, также все это крепится. Размерчики у нас получились такие здесь. Тут, наверное, получилось не кирпич, чуть меньше. Тут получилось 14. Здесь получилось 58. И, соответственно, чуть побольше, 15. А высота не буду мерить, потому что это у потолки у всех разные, и поэтому вот эта высота, она может получиться разной. Как в принципе и это. По желанию, ну, допустим, у вас будет портал ниже, то можно здесь сделать поменьше рядов, это будет пониже. Ну, не знаю, мне так нравится, кому-то может быть ниже нравится, кому-то может быть выше нравится. Это сугубо личное дело. Главное, что размеры не берутся ниоткуда, они, опять же повторюсь, прячутся именно вот от посадочных размеров вашего электрокамина. Следующий этап. Мы, значит, все это каркас сделали, каркас весь обшили гипсокартоном. Гипсокартон я не шпатлевал, потому как я знал, что я буду отделывать камин декоративным камнем, поэтому не стал тратить ни деньги на шпатлевку, ни, соответственно, времени. А дальше что я делал? Следующий этап. Следующий этап, я купил вот такие вот столешницы, не столешницы, называется подстепенная подоконная доска, которая используется для изготовления ступеней на деревянных лестницах. Также продается в строительных магазинах, имеет толщину 4 сантиметра. В принципе, также можно использовать столешницы от кухонных изделий, кто имеет доступ. Можно как бы, ну, на вкус и цвет, можно просто из обычной доски, но обычная доска, она не обработанная, допустим, сложно найти сухую ровную доску, поэтому я покупал сюда вот такую вот специально предназначенную для ступеней доску. Я, как бы, вот как вам объяснить, материал, конечно, я не знаю, но в принципе можно поближе показать. Делал я это из частей, потому как здесь, ну, с доски доска имеет определенную ширину, и как бы вот так с нее не получится. То есть я делал поэтапно. Я вырезал вот такие вот кусочки с небольшим напуском по желанию, но все-таки он должен быть, чтобы было красивше. Вырезал
квадраты, запиливаю вот так вот на угол, соответственно. Они у меня получились одинаковые. Я их приклеивал на картон, который вот здесь у нас по плоскости, на жидкие гвозди. Также, соответственно, потом вымерял и сюда вырезал просто уже ровную такую досочку. Учитывайте то, что доску нужно запустить поглубже сюда в портал, чтобы можно было на него поставить электроочаг. Вот. И в принципе верх я тоже делал таким же образом. Такой доски широкой нет, и я делал такие вот как бы кусочки, клинышки, и потом сюда под угол также вырезал доску. Швы идеально подогнать не удалось, в принципе можно было сделать, но не удалось мне подогнать, потому как делал я первый раз. Я просто взял клеем смешал опилки, забил швы и также их закрасил. В принципе не видно, красиво, замечательно. Почему доски делались именно на втором этапе? Потому что если мы сделали сначала камни, а потом к ним уже стыковали доски, по мне было бы некрасиво, потому как швы, которые мы видим, доски примыкали бы к ним, и получилась просто такая дырка вовнутрь. По мне было бы некрасиво, хотя лично делал так. А так получилось, что кирпичики у нас, они уже ложатся на доски и закрывают все отверстия. Доски мы, значит, укрепили, покрасили, досочки высохли. Перед тем, как мы начали облицовывать наш камин камушком, я доски эти покрыл полиэтиленом, потому что, честно скажу, облицовка камня грязная работа, ляпает, вот это вот гипс, летит, камень вот это вот крошится, он как бы так немного милуется, поэтому обязательно доски покрыть полиэтиленом, либо не окрашивать их. Пока не окрашивать перед тем, как ставить камень. Но я окрасил, потому как сложно будет потом вот там внутри прокрасить. Я их уже окрасил и просто заделал полиэтиленом. И мы начали уже непосредственно оклеивать камни. У нас было все по уровню, мы спускали просто первый слой, как я и говорил, вставляли туда карандаши детские, которые рисуют, и второй, третий, четвертый, пятый. В принципе, облицовка у меня занималась жена, делает просто, быстро и, как видите, в принципе, красиво, качественно. И вот кто заходит к нам, как бы, кто ни разу, в принципе, не видел мой камин, они думают, что он реально сложный из настоящего кирпича. Он заходит в него, так вот, о, нифига себе, блин, вообще классно, ловко. Ну, удивляется. И, в принципе, это очень приятно. В принципе, это радует хозяев и приносит какое-то удовольствие от того, что вот своими руками можно сделать такое. Вот, постарался я вам рассказать. В принципе, я думаю, что видео это будет полезно, особенно для тех, кто спрашивал про размеры, про чертежи и про все остальное. Вот так вот, в принципе, обычными руками можно создать вот такой чудо-камин.